Так, а вот там, по-моему, дождь уже идет, да? Или это ветер? Сегодня у нас 29 июля. Сейчас будет на гроза. Конец жаре. 2 дня было жарко. А вот теперь все. Завтра уже похолодание. Вот такой вот фронтичка к нам движется. Так, ну вот уже загрохотало. Дождь косой пошел. Да. Наш колесо затопило.